У нас здесь, здесь, здесь две трубы, которые говорят, что мало там синего цвета. Ну, я... В парке э, планируется установить линию наблюдения для э, предотвращения противоправных действий. Мы планируем э, поставить туалет мужской и женский. Э, там будут умывальники, там будет обогреватель стоять для теплой воды, там будут зеркала. Мы продолжаем реконструкцию парков, парков всего города. Мы только что побывали в городском саду. Мы выделяем сюда деньги, и мы на самом деле видим результат. Чисто, аккуратно, уютно и хорошее мнение кременчужан об этом. Поэтому ну, и наша личная благодарность. То, что Спасибо. действительно не просто спустя рукава, а человек болеет за это. Нужно вкладывать еще сюда деньги. Вот, мы видим, еще нужно и траву досаживать, и дорожки делать, асфальт ремонтировать, то есть много чего. И самое ближайшее время в городском саду, на верхней части, вокруг озера, мы планируем сделать дорожки, лавочки. Так же самое мы планируем в этом году еще сделать и построить в городском саду на зиму хоккейную площадку. Планируем мы еще поставить здесь у нас ряд бытовых помещений, которые могут способствовать отдыху наших людей.